общем так, всем привет. Мой блог... Что ты так орешь? Мой блог начинается с того, что мои брови сегодня явно разные. Почему? Одна бровь Маши Новосад, другая бровь Тани Колокольцова. Ну что, вот я и готова. Сегодня в красном. Еще и плюс парка красная. Еще и Малли. Сейчас. Ух, голова кружится. В общем, надо мной живет соседка одна. У нее 2 собаки. Вроде маленьких, но я их боюсь, короче. И каждый раз, когда я выхожу на улицу, эти собаки передо мной, собственно, и начинают рычать в подъезде. Мне приходится ждать, пока миссия и хозяйка пройдет. Такая говорю, да иди, они не укусят. Но я же каждый раз замечаю, что когда на улице дождь, у меня прекрасное настроение. И вокруг никого нет. Травка зеленая. Шикарно. Так, ну, собственно, куда я иду-то? Я иду в школу. Вот закончила ее, а все равно туда надо ходить. Вот. Что-то надо подписать. Ой, запыхалась. Думала, холодно на улице. На улице что-то жарко, а я что-то вообще по-осеннему. Я бы еще шапку надела. Я вышла на улицу ради того, что будет идти дождь. Но его нет. Как бы вообще не алё. Дождь капает с деревьев, когда мимо них проходишь. Меня аж затопило чуть-чуть. Вот. I haven't got a clue if you're the one, but I like you, and ooh, I like how you make me feel. I wanna do this right, don't wanna waste this night, but I'm drowning in your love. Bring me flowers and talk for hours. And ooh, I like you. And ooh, I like how you make me feel. Kiss my face. You want... Так, ну что могу сказать о своем путешествии? У меня за окном целый ряд. Вот эти цветы пионы. За моим окном цветы пионы. Люблю я, естественно, пионы. Но я только вчера узнала, что они растут под моим окном. Что это? Ну что в этом такого? Снова и снова. Делай, что хочешь, и не обижай. Это то самое чувство, когда не слышал любимую песню давно. Старую-старую. Асяня, тебе удобно так? Это вот как бы как? Марс. Все нормально? Да? Ну ладно. Тебе удобно было?